Думал, все об этом знают, сделана плита, там геотекстиль, армирование, ну, все как по технологии. Но там вода подмыла плиту, там образовалась пустота. Как убрать пустоту? Не нужно ничего там особо подкапывать, просто обкопать, выставить новую опалубку, сделать 2 отверстия в плите и через одно начинать заливать бетон. Выжмет воздух, выжмет воду, бетон выйдет во второе отверстие, понятно, что произошло заполнение. То есть вся пустота, которая там под плитой, заполнится бетоном.